Глава 3. Дух мира проникает в церковь. Последовательность проникновения мирского духа в церковь очень ясно изложена в произведениях духа пророчества. Сатана начал устраивать подграничные нападения, вынуждая идти на приспособление к миру, к которому легко склоняются те, кто лично сами не исследуют Священное Писание. Когда ложные, святые начали утверждаться в церкви, то пролом в стене медленно, но верно стал расширяться с тем, чтобы церковь могла все более и более сотрудничать с миром. Господь излил на свою церковь большие благословения. Справедливость требует, чтобы она возвратила веренные ей таланты с прибылью. По мере увеличения веренной ей сокровищницы истины, ее долг увеличивается. Но вместо того, чтобы становиться все более лучшей и совершенной, она даже отошла от того, что имела в первый период христианства. Эта перемена в ее духовном состоянии происходила постепенно, медленно и почти незаметно. Войдя в дружеские отношения с миром и стремясь к похвале, ее вера потускнела. Прежняя ревность угасла, и пламенная преданность уступила место мертвой формальности. Каждый шаг, направленный к миру, был шагом удаления от Бога. С появлением гордости и мирского честолюбия начал удаляться Дух Христа, и вместо Него в церковь проник дух соперничества, разделения, споров, раздоров, и все это ослабляло и ухудшало ее духовное состояние. Свидетельство, том 5, страница 240. Из-за того, что изменения в ту или другую сторону всегда являются спорным вопросом, служители вынуждены принимать эти вызовы ввиду страха быть заклейменными, как законники и судящие другого. С тем, чтобы быть уверенным в молчании стражи на стене, Сатана тщательно готовит определенную работу, делая из любого проповедника, протестующего против заигрывания с миром, врага учения, праведности по вере. С великой предосторожностью Сатана постепенно вводил в среду соблюдающих субботу утонченное понятие, что любая забота о тщательном послушании истине связана с законничеством. Многие преданные проповедники после этого приема сатаны начали чувствовать за собой вину в том, что проповедуют освящение. И после этого произошло странное изменение тем субботних проповедей в адвентистских церквах. Все меньше и меньше раздается весть в отношении ответственности христианина жить жизнью послушания божественному закону. Почему-то вдруг тот же самый закон, являющийся отражением характера Христа, теперь оказался врагом праведности по вере. Некоторые ведущие богословы начинают отвергать библейское определение греха как нарушение закона и провозглашают, что грех всего лишь нарушение взаимоотношений с Богом. Такая умная игра слов содержит часть истины и часть заблуждения и заставляет многих с сожалением смотреть на то, что ранее было святым, праведным и добрым. Римлянам 7:12. Христиане,
которые все еще продолжают верить, что послушание истине необходимо, возможно, упрекаются как ориентирующиеся на свои дела, богословски ласково звучащее выражение «спасение делами». Когда снимается покров с этих новых проповедей, открывается сущность этого примиренческого богословия, которое признает только оправдание и крест, не уделяя в равной степени внимания повиновению и послушанию, которые также широко представлены в Евангелии. Христос говорят они, сделал все для нас, включая и повиновение, и от нас необходимо только верить и любить. Это именно то состояние, которое описала сестра Вайт в отношении Ладокийской церкви. Теперь шуткой относятся к греху или же его всячески извиняют. Острый меч духовный, который есть Слово Божие, проникает до разделения души. Разве религия переменилась? Прекратилась ли вражда сатаны против Бога? Прежде религиозная жизнь была полна затруднений и требовала самоотвержения. Теперь все делается легким. Почему это так? Народ, выдающий себя за народ Божий, идет на объединение с силами тьмы. Необходимо, чтобы произошло оживление посредством прямого свидетельства. Дорога к небу не стала ровнее, чем была во времена Иисуса. Надо избавиться от всех грехов, надо отказаться от всякой любимой привычки, которая мешает нашей религиозной жизни. Надо пожертвовать правым глазом и правой рукой, если они соблазняют нас. Не отказаться ли нам от собственной премудрости и принять Царство Небесное, как малое дитя? Не расстаться ли нам с нашей собственной праведностью? Не пора ли нам прекратить свои мирские взаимоотношения? Не перестать ли нам обращать внимание на одобрение людей? Цена вечной жизни неизмерима. Не хотим ли постараться принести жертвы, которые соответствуют цене того, что мы хотим достигнуть? Любой вид общения, каким бы ограниченным он ни был, оказывает на нас то или иное влияние. Сила этого влияния определяется степенью близости, постоянством общения, любовью и мерой почтения, которые мы проявляем к тому, с кем общаемся. Таким же образом, знакомство и связь со Христом может и нас сделать подобным Ему, единственному безупречному образцу. Связь со Христом, как невыразимо драгоценна она. Такое общение может стать нашим преимуществом, если мы будем к нему стремиться и будем готовы принести любые жертвы ради такого общения. Когда первые ученики услышали весть об Иисусе, они почувствовали свою нужду в Нем. Они искали Его, нашли и последовали за Ним. Они были с Ним везде, дома, за столом, в уединенных местах и среди полей. Они общались с Ним, как ученики с Учителем, ежедневно получая из Его уст уроки святой истины. Они взирали на Него, как слуги смотрят на своего Господина, желая понять свои обязанности. Они служили Ему с радостью и довольством. Они следовали за Ним, как воины следуют за своим командиром, преданно сражаясь за дело веры. Свидетельство, том 5, страница 223. Такие советы
несовместимы с новой праведностью по вере. Адвентистскую молодежь предупреждают не думать слишком много о грехах и предупреждают не пытаться преодолевать их. Их побуждают верить в то, что чем больше они смотрят на свои недостатки, тем больше они искушаемы полагаться на свои дела в условиях повиноваться закону Божию. И несомненно, что такой план действий будет законническим отрицанием истинного Евангелия. И разве удивительно, что опьяненные этой популярной легкой милостью, многие проповедники не могли проповедовать против проникновения в церковь мирского духа? Видите ли вы, как закладывается фундамент верения в церковь сомнительных учений? Кто хотел бы быть обвиненным в том, что является препятствием истинного процесса возрождения в церкви? Многие заявляли, что они единственный первый раз были обращены, находясь уже давно членами церкви, благодаря тому, что освободились от уз законничества. Но довольно странно, что многие из тех, кто находились на волне возбужденного подъема этой новой свободы, все более и более критически высказывались в отношении высоких церковных требований. Они громче всех протестовали против любого плана действий, направленного на поддержание должного морального состояния церкви. Для них это означало слишком много дел, когда говорили о длине платья или о джазовой музыке в церкви. И так как каждый вполне согласен, что праведностью по вере в прошлом пренебрегали, то теперь это понятие с легкостью преувеличивается и искажается. Любой поднимаемый в церкви вопрос о мирском духе, проникающем в среду верующих, немедленно заглушается криками «законничество». Поэтому развивается новое, терпеливое отношение к небольшим изменениям, вкрадывающимся сегодня в адвентистский образ жизни. Божий народ мало-помалу привыкает к контролирующему весь их вечер телевизору, обручальным кольцам, умеренному употреблению косметики, хорошим кинофильмам, натуральному чаю и кофе, скромным купальникам и шортам, особым случаям развода и повторных браков, ношению сестрами мужской одежды. Вот именно здесь берет начало предсказанное отступление в учении церкви, которое сегодня широко распространилось в церкви. Сатана создал необходимый благоприятный климат для порастания сомнений в отношении великих основных истин церкви остатка. И против верных адвентистов богословы с мирским образованием ведут многочисленные нападки, сея семена сомнения в те истины, которые являются надежной церкви. Многие удивляются и оказываются в замешательстве от того, что эти сомнения исходят от очень известных и влиятельных адвентистов, то есть из нас самих. Задолго до того, как стала известна измена Десмонда Форда, его идеи были восприняты сотнями, которые восхищались им, плененные его личным обаянием и красивым литературным оборотом речи.